Я вас приветствую, меня зовут Ирина Шокот, и в этом видео я буду говорить о важных факторах, о факторах лидерского оптимизма. Во-первых, это наличие положительного опыта в своей жизни. Во-вторых, это правильное окружение, которое не бьет, образно говоря, по рукам, а наоборот поддерживает, либо подогревает в тебе желание двигаться вперед. Третье ⁇ это привлекательность цели цель должна быть э, такой, чтобы к ней хотелось двигаться, и чтобы в связи с этим возникали положительные эмоции и положительный настрой. Иметь, э, важно иметь не один проект, не одно дело, а несколько, чтобы в случае неудачи в одном э, было на что опереться, положиться и двигаться дальше. И, но если даже возникают неудачи, то не опускать руки, а искать новые возможности и все так же двигаться вперед. И очень важно <связать> рассчитывать и планировать все свои действия, чтобы было как можно меньше провалов и ляпов. И что я для себя буду применять в своей жизни, во-первых, это если... Ну, как бы у меня, конечно, очень сильно тянут мои прошлые неудачи и какой-то животный подсознательный страх возникает в движении вперед. Но э, я буду вспоминаю и буду вспоминать то все, чего я достигла, что у меня получалось, э, потому что у меня очень много примеров, когда я мечтала и добивалась того, чего хочу. Э, поэтому я буду вспоминать этот опыт чтобы применить его к следующему. Потом, ну, в данный момент у меня пока не обновилось окружение, я, конечно, буду над этим работать, но сейчас хотя бы для того, чтобы больше появилось оптимизма, узнавать и прочитывать истории людей, которые действительно добились чего-то в жизни и прошли те же трудности, которые сейчас у меня. Что еще это важно мне сейчас на данном этапе завершить успешно начатое дело, чтобы в дальнейшем у меня уже не возникало этого животного, подсознательного страха, не бояться трудностей. И очень важно в моих действиях по достижению оптимизма это планирование, потому что я очень часто полагаюсь на авось, э, иду на непредсказуемые риски. Из-за этого у меня очень много э, серьезных э, проколов э, в жизни. Поэтому, да, рисковать нужно, но очень важно и рассчитывать свои действия. Это, на это не нужно э, особо э, обратить внимание. И чтобы э, с оптимизмом э, смотреть будущее, я почаще буду думать о том, что я смогу дать своим детям, что представлять картины, как мы будем путешествовать с моими малышами, как я им покупаю игрушки, как мы ходим на разные аттракционы, вместе проводим время, что и поменьше оглядываться назад, это сейчас самое главное, да, в принципе, это всегда самое главное. И что сегодня, что сегодня я сделаю? Посмотрю мотивирующий мультик, подумаю еще раз о своей цели и помечтаю о том, что как изменится моя жизнь, когда я добьюсь намеченного, и это будет моей победой. С вами была Едина Шука. Всего хорошего, до следующего видео.